Джима Рона в Америке. Именно в том месте, куда направляются наши топ-лидеры компании, просто лидеры, наверное, или топ-лидеры. Именно там я услыхал о многоуровневом сетевом маркетинге. 25 лет. И сейчас я нахожусь здесь в состоянии, полнейшего счастья, потому что я вижу продолжение того, чего мы когда-то начинали. Мне 77 лет будет в этом году. Встречаю у своей старшей дочери в Германии и у своих внуков, которые вам сильно завидуют. У них этого нет. Одному 25, другому 24. И они вынуждены заниматься всем, изучать много языков, по 6, по 7 знают. Все знают, но нет у них сетевого маркетинга. И нету Oriflame. И они ждут, когда я приеду и привезу им этот Oriflame. И им не верю уже вот здесь вот. У меня очень мало времени, но могу сказать несколько таких постулатов, на чем основывался. Во-первых, запомните, кто пришел. Надо здесь запомнить. Запишите себе, тут белорусская была пословица, я еврейскую скажу. Через муки в радость. Вот вы должны пройти через муки в радость. Та радость, которая вот сейчас у тех людей, которые выступают. Потому что, когда мы здесь начинали, а это было 20 лет назад, уже 20 лет назад, мы мечтали о молодежном движении. И здесь присутствуют люди, могут подняться, те, которые в 2009 году мы организовали такую прекрасную в зале «Россия». Много было народу, все сетевые компании. Потому что у нас нету людей, которые нам помешали из других компаний. Мы не ищем конкурентов. Они нам, оказывается, партнеры. Все, что хорошо у них, мы забираем, и все, что хорошо у нас, мы забираем. Поэтому ищите соратников, а не единомышленников. Вот мы все время говорим одно и то же. Надо отойти от шаблонов, надо обязательно все время искать истину. И вот именно в сетевом маркетинге это возможно. Вы понимаете, я смотрю, мы ее выждали и пришли сюда, и стали людьми, которые вот это вот организовали. Сейчас это очень, может быть, покажется, может быть, бескромным, но мы всегда думали о молодежи. И мы думали, сколько же людей у нас есть грамотных. И мы не говорили слово рекрутировать, мы не говорили слово продажа, мы говорили, будем потреблять. Мы не говорили слово рекрутировать, мы говорили приглашение. А для того, чтобы приглашать, нужно уже сначала быть признанным и только потом востребованным. Здесь все надо думать о своем развитии. Спонсоры, ничему вас не могут научить спонсоры, никакие учителя вас не могут ничего научить. Никаких институтах, академий, хотя мы их заканчивали. Но, оказывается, у них можно научиться. И поэтому от вас должен идти позыв. А мы открыты. Мы мечтали об этом. И сейчас самое главное для вас – это понять, что вы, если захотите, вы это сделаете, как делали уже десятки тысяч человек. Вы знаете, вы потом будете о себе вспоминать, как о людях, которые пришли и стали первопроходцами этого дела. Мы люди, которые, и вы все, которые пришли, мы только начинаем. Только начинаем. Как же происходит это? А это вот, как там говорили, фонарик, и пошел, и пошел, и пошел. Вот она в чем все дело. Мы люди, которые должны обратить наш народ в свою веру в сетевого маркетинга. Вот это очень важно понять.
любовь выкиньте какое-нибудь одно слово. Я выкину слово надежды. Я никогда не надеялся ни на кого. Только на свои силы. Все понятно? Значит, поэтому дерзайте. Потому что, оказывается, все, что мы достигли, это пассивный доход в активную жизнь. Спасибо.